на d4 тысяч нам надо применить уравнение Кайтерона Клаудиуса. Ну, а уравнение будет такое, что это dt равно число 1, 2, разделить на c, 1 d2, минус 2, 2, Значит, после этого мы используем следующее приближение. Значит, что можно нас есть он много бы меньше, чем полярный объем водяного пара. Ну а малярный объем водяного пара можно записать э, по, по, по уравнению идеального газа RT разделить на 10. То есть у нас получается, что вот эта вот равность это примерно RT разделить на 10. Ну и таким образом можно участвовать э, уравнять.

Значит, изменение, ну, можно просто так что логарифм давления это минус О1,2 разделить на РТ, и там станет. Вот. Ну, и э, что это означает? Значит, э, давление П, оно у нас зависит от температуры следующего воздуха. Значит, можно так записать, что нулевое... Ну экспоненту минус q 1, 2 разделить на r единица на p, минус единица на c на Значит, здесь у нас обозначения такие. p это сложение насыщенного пара. Насыщенного пара. Значит, p нулевое ну, это пустое у нас давление синаптичного пара 300 градусов или значит, атмосферное давление на огне моря значит температура кипения воды при атмосферном давлении это соответственно 370 кельвина вот, ну а соответственно Т это у нас температура теперь надо вот это вот соотношение которое мы получили пересчитать в зависимость температуры кипения воды от высоты значит для этого мы должны записать следующую уравнение, значит давление насыщенного пара оно должно быть равно давлению атмосферы на высоте z. Вот. Ну и таким образом мы э, здесь еще можем отметить, что температура кипения воды зависит от высоты следующим методом. Темномарная z z, это на давление атмосферы, значит, равняется минус, э, так, умножить на малярную 1,2. То делить на n, единица на t, минус единица на t любой. Здесь обозначения такие. Значит, t это температура кипения на высоте z. Температура кипения на высоте z. Дальше t нулевое это температура кипения в pz равна нулю который в тюрьме, при 3z равен 0, значит z это у нас как раз получается высота, t атмосферы это температура атмосферы, ну и m малярная это малярная масса воздуха. Масса воздуха. Вот обратите внимание, что малярная здесь именно для воздуха, а не для вас. Вот это так посмотрели задачу 3.